Всем доброго дня. Сбираю двигун из планета спорт. Все ингредиенты есть в наявности. Калинуал приехал после ремонта. Поэтому Будемо починати. Так, сальники з підшипниками встановлені. Тому рухаємось далі. Рухаюсь далее. Коробка установлена, Коленвал также уж установленный. Установленный поршень на коленвал. Так что продолжим. Картеры скручены. легко коробка переключается все передачи включается читко Разбираем дальше большей стороне коленвала установлена корзина щеплания установлена диски щеплания выкорастовывают только на металлической основе на планете спорт и в месяце валки к стартера также установлены Левая крышка установлена. Двигун практически зібраний. Остается только установить цилиндр и головку и установить на планету шкатери. Так, двигун зібрано. далее установление и запуск. Далее будет.